Благословляйте, Господи, священное Тебя уповающее, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоей, сохрани святых любящих, повелепи дома Твоего, Ты тех, воспрослави Божественной силой, не остави нас уповающих на Тебя. Мир миру, ветому дару церкви, Твоим священникам, всему Твоим, яко всякое дань благо, всегда в совершенстве выше, исходя от Тебе, со света Тебе славу и благодарение, и поклонение высылаем Отцу, и Сыну, и Святому Духу, ныне присно, и во веки веков. Аминь. Во имя Господне благословенно отныне и до века. Во имя Господне благословенно отныне и до века. Во имя Господне благословенно отныне и до века. Благослови Господа на всякое время. Похвалится душа моя, да услышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознесем имя Его в кубе. Взыска Господа и услышаня, и от всех скорбей моих избавиня. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Все нищие воззвали Господь услышай, и от всех скорбей его спаси. Ополчится ангел Господень, окрест боящихся его, и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает нань. Бойтесь Господа все святые, яко не стешения боящимся Его, Бога тернищаша и залкаша, взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чадо, послушайте меня, страху Господню научу вас, кто из человека тяй живот, любит не видите благи. Удержи язык твой от зла, и усне твои же не глаголоти все. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни на праведные, и уши его в молитву их. Лица же Господне на творящие злое, еже потребите от земли память их. Воз ваше праведнее Господь услышай, и от всех скорбих избави. Близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Ноги скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости, ни едино от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него.